Топ-10 способов соблазнить мужчину без слов. Часть 4. 9. Легкая неуклюжесть. Ненавязчивое падение предмета со стола. Если вы в ресторане, легкая растерянность на вашем милом личике, так как вы потеряли, например, браслет, тоже могут заинтересовать незнакомца и помочь вам обратить на себя внимание. Главное не разыгрывать сцен в духе рассказов 19 столетия, например, терять сознание или третий раз ронять на пол вилку. Не так уж и романтично и может отпугнуть потенциального партнера. 10. Внезапное игнорирование. Ничто так не отрезвляет и не заставляет мужчину обратить на себя внимание, как легкая потеря интереса, небольшое игнорирование. Как только почувствуете на себя обеспокоенный и заинтересованный взгляд, можете быть спокойны, все методы или какие-то из них подействовали.